Мы приближаемся к воскресению мертвых и к суду Божьему, где будет полный порядок. Многие сосредоточились, и они сегодня плачут много, потому что что-то потеряли или кого-то потеряли, родных, близких. Есть моменты, которые мы уже не можем изменить. Но мы должны понимать то, что будет впереди в будущем, мы это можем изменить. Когда будет воскресение мертвых, когда будет суд Божий мы можем это изменить. То, что вчера произошло, ну, какие-то вещи мы можем покаяться изменить. Но если мы кого-то потеряли, мы это уже не можем изменить. Мы должны сосредоточиться тогда действительно на Боге и на будущем, на встрече с этими людьми. Потому что получится, что тот человек, может быть, он отдал жизнь по заповеди Божьей, да? А ты провел всю жизнь потом в страхе, в депрессии, в унынии, в разочаровании и так далее. И будет воскресение мертвых. И что произойдет? Твой человек, которого ты любил, ему надо будет идти в рай, а ты, получается, не спасал людей, ты не жил для спасения, для защиты других людей. Ты Бога не любил, не познавал Бога, понимаешь? Ты по факту не стоял на стороне Божьей, потому что Иисус говорит, кто со мной не собирает, тот расточает. А тебе надо будет идти в пекло. И вот это будет самое печальное, понимаешь? Но если ты имеешь разумение и понимание, то когда будет воскресенье всех людей, когда будет суд Божий, когда Бог будет наводить полный порядок, вот тогда может произойти воссоединение. А для чего это произойдет? Произойдет же самое главное. Эти тела, они временные. А вот при воскресении мертвых кто-то получит новые тела и жизнь вечную. Это и есть Иисус Христос. Жизнь вечную мы получаем это через Него. А те, которые злодеи были, они получают старые свои тела. Те люди, которые влаживаются только в материальный мир, которые ограничены, которые не мыслят Царством Божьим не мыслят Богом, заповедями Божьими, понимаете? Они живут для Бога, для спасения других людей. А мыслят только обогатиться, угодить себе и так далее. Что они получат? Они получат старые тела. И эти тела, они будут постоянно тлеть. Они не умирают, эти тела. В них будут черви жить и так далее. И кто-то при воскресении мертвым получит совершенные тела и жизнь вечную, и тела, которые не умирают, красивые, прекрасные. Это тело, которое есть, оно утопическое по сравнению с тем, что Бог приготовил для нас. А для кого-то старое тело, но только оно все гнилое, дряхлое, вонючее, переполненное червями и всякими гадостями. И тебе придется жить. Ты сделал ставку на это тело. Наслаждайся теперь вечно в этом теле и еще в пекле. Бог, Он справедлив. Поэтому ты должен это осознать и полностью сосредоточиться теперь на Боге, на Царстве Божьем. Переосмыслить вообще свою жизнь, сознание, уразумение и понимание. Как Иисус, Он пришел, Он говорит, блаженны плачущие, да, блаженны нищие духом. Ой, как, проблемы и так далее. А человек, он вдруг начинает радоваться, потому что он получает ответ, как он сможет действительно встретиться с родным, с любимым, с близким человеком. И он сможет с ним быть вечно и иметь вечную жизнь. Для чего нам дана жизнь, кажется, столько беды, Бог, для чего ты это сделал? Бог это не делал. Это сделал все человек, потому что он перестал слушать Бога и начал жить, как он хочет, и начал общаться и дружить с дьяволом. Вот что сделал человек. Он Богу начал противиться. Он начал нарушать все заповеди. Заповеди для блага человека. Но человек, он их пренебрегает. И поэтому это зло, которое происходит, в этом не Бог виноват, человек. Но это время, вот эти вот тысячелетия, которые мы живем, для чего? Бог дает нам прожить это тяжелое время, можно сказать. Да, человеческая жизнь – непростое время, и многие люди, они проходили через серьезные беды, как сейчас мы видим действительно в Украине, сколько беды, сколько горя. Но для чего Бог это допускает? Потому что дается жизнь, и чтобы через свою жизнь человек проявился, он пойдет к Богу, он пойдет к добру, он пойдет к любви, он примет Христа, потому что человек, конечно, у которого есть совесть, честь, любовь и так далее, конечно, он будет стремиться ко Христу, которому нечего скрывать, который он стремится к чистоте, он к Богу, который стремится, понимаете, к святости, к освящению, к чистоте. Многие люди не пытаются внешне, мы такие чистенькие, хорошенькие и святые, а внутри они нечистые, они ищут своего. И что происходит? Конечно, они тогда не идут к Богу. Они идут совершенно в другую сторону, потому что если их жизнь осветить, их жизнь, их поступки, их мышление, их сердца – это тьма. И поэтому они не идут к Богу, потому что Бог есть свет. И для этого Бог, Он дает вроде бы такую тяжелую жизнь, но жизнь каждому из нас дана, чтобы каждый человек проявился в полноте, Жизнь на самом деле коротка, если ее сравнивать с вечностью. Куда дальше человек пойдет? Вечно жить. Или вечная радость, наслаждение и бессмертие, и жизнь вечная, которую Бог приготовил. Если ты на стороне Бога, если ты на стороне любви, если ты на стороне добра. И страдания, мучение, тьма и жизнь совсем злом, которое все, что было не от Бога, болезни, страдания и все зло, смерть, ад и демоны и все эти люди собраны совершенно в другое место, в озеро Огненное. Вот это нам нужно осознать и понять. Много горя у людей, много боли, и сыновей потеряли, и дочерей, и мужей, и близких, и родных. И вот недавно проповедовала, и мужчина говорит, так как же, встречусь ли с женой, умерла от рака. И я говорю, знаете, когда мне было совсем за 20 лет, и мужу моему еще 30 не было, у нас тоже был диагноз неутешительный, даже говорили рак мне. И я знаю, что делает человек, когда ему ставят такой диагноз. Он молится. Вот он свои вопросы с Богом решает. И так и я говорю всегда людям, которые задают такие вопросы. Мне ушел родственник вечность, погиб кто-то, а как же? увидимся, встретимся, свидимся ли. И я говорю, конечно, воскресенье мертвых будет. И, скорее всего, твой близкий вопрос с Богом закрыл. Если он, например, на фронте отдавал жизнь, он был ранен, или он лежал, был болен раком. Потому что я знаю, что люди зачастую, они молятся и решают с Богом вопросы. И теперь вопрос за вами. Как вы хотите? Вы хотите встретиться и быть действительно вместе живых? вместе утешения и восстановления с этим, со своим близким, родным, или же по разные стороны пропасти. Кто-то на небесах, а кто-то в пекле в аду. Кто-то в новом теле, а вы, возможно, и не будете в этом новом теле. И действительно, этот экскурс в загробный мир, туда, на суд Божий, за пределы этой реальности, в Царство Божие, он заставляет людей задуматься. И они говорят, да, надо что-то решать с этим. И дальше уже выбор за ними. Так что это действительно наиважнейшая тема для проповеди Евангелия. Поэтому, любимые, давайте мы сосредоточимся. То, что, как Иисус говорит, думать, то, что сегодня есть, то, что завтра будет, что мы можем изменить. И приготовимся к воскресению мертвых, к жизни вечной, которая дана через Иисуса Христа. Приготовимся к суду Божьему, там, где будет полный порядок. И никто из суда Божьего не сможет уже ускользнуть, как на этой земле. Даже не думайте, мысли такой не допускайте. Аллилуйя. И вот поэтому Иисус и пришел на эту землю, что те люди, которые поверили во Христа, которые стали христианами настоящими, последователями Христа, которые стали детьми Божьими, да? которые приняли Христа, которые стали учениками Христа, которые продолжают дело Христа. Слово Божье не уклоняется ни вправо, ни влево. Которые пребывают в покаянии, то, о чем и невитяне говорили, о чем Иисус говорит, покайтесь, да? это постоянное очищение. Которые хранят Слово Божье. Как Иисус пришел и отдал свою жизнь для спасения других людей. И те люди, которые отдают свою жизнь, ради спасения других людей. Они не для себя живут, а их уже мысли, помыслы, действия для спасения других людей. Те, которые верят во Христа, идут за Христом и несут это спасение от Христа, Слово Божье, учение Христа несут, да? Для этих людей есть благодать. А что такое благодать? Благодать – это амнистия от Бога, когда твоя жизнь очищается, и все твои грехи покрываются, они стираются. И ты получаешь от Иисуса, когда Иисус придет, воскресение, жизнь вечную. И на суд ты уже, как подсудимый, не приходишь. Ты можешь только на суд прийти, как свидетель против кого-то, или кого-то засудить, как судья ты можешь туда прийти, да, с Богом. Но если ты отдал свою жизнь, как Иисус отдал свою жизнь за меня, а я отдаю свою жизнь за Христа, и ты, если отдаешь свою жизнь за Христа, то Бог приготовил для тебя очищение от грехов, амнистию, для этого Иисус пришел и отдал свою жизнь. И на суд ты не приходишь, ты получаешь жизнь вечную и спасение. Вот к этому нужно приготовиться, приготовить наших родных, близких, родственников и рассказать всем людям. Потому что если мы будем сосредоточены просто на этой жизни, это страх, уныние, зло, разочарование и всем, чем наполнен этот мир. Это всадники Апокалипсиса. Поэтому в книге Откровения написано, что нам надо устремить взор на пятого всадника Апокалипсиса, который есть Иисус, 19 глава книги Откровения, 13 стих, да, и там описывается, которого имя — Слово Божье. Поэтому становись армией Христа, становись армией Слова Божье, чтобы проповедовать, распространять Слово Божье, и чтобы достигнуть воскресения мертвых, суда Божьего и справедливости, когда каждый получит по делам своим, как это говорит Господь наш и Бог.